Дайте кусочек яблока. Яблок снижу. Вот так сядь. Или вот сюда. Да садись на пол, да и все. Ладно, все уже. Я не пойду больше. Тебе без разницы, что стоишь, что сидишь. Да, воистину воскрес! Не поет. Закон с усердием важно и нужно прежде всего Господа любить всем сердцем и ближнего, как себя самого. Мы верим глубоко и свято, что в день воскресшего Христа с любовью брат целует брата, нелицемерные уста,
что Бог, как агнец искупления, за грешный мир проливший кровь. Нас всех зовет преображение в тот мир, где царствует любовь. И пусть в день Пасхи, день великий, земля возносит до небес, коров восторженные клики, Христос воистину воскрес. В это утро кругом царила тишина, спал город крепким сном. Ученики, не зная сна, скорбили об одном. Им не забыть прошедших дней, 3,5 лет. Учитель был им всех родней, теперь уж его нет. Вот третий день в гробе он, знать всем мечтам конец. И только слышен тяжкий стон сомящихся сердец. Но с наступлением утра несет Мария весть. Друзья, печалитесь вы зря, учитель наш воскрес. И он явился им живой, утешились они. Он дал сердца и мир святой, дал радость на все дни. Нашу церковь поздравляю с Иисуса воскресенья. Счастья, радости желаю в этот ранний час весенний. Дорогая церковь наша, камень на скале спасенья. Радуйся, сегодня праздник Иисуса воскресенья. Молодец. Боже, я тебе молюсь, но стыжка я спать ложусь. Сохрани от всех скорбей. Я ведь кошка воды, чик-чирик поет воробушек, чик-чирик поет из гнездышка. Успокоен, всем доволен, сам Господь его хранит. Утром рано он встает, песенки Творцу поет. Счастье сам он не кует, все Господь ему дает. Чик-чирик поет воробушек, чик-чирик поет из гнездышка. Он спокоен, всем доволен, сам Господь его хранит. Боже, Боже, милой моей, я ведь кошка воробей, я не сею и не жню, только песенки пою. Чик-чирик поет воробушек, чик-чирик поет из гнездышка. Он спокоен, всем доволен, сам Господь его хранит. Человек в жизни своей будь как крошка воробей. Если скорбь гнетет тебя, посмотри на воробья. Чик-чирик поет воробушек, чик-чирик поет из гнездышка. Он спокоен, всем доволен, сам Господь его хранит. Благодарю Господь Богой за солнечное небо, за дождик с утренней косой, за воду с теплым хлебом, за дом, в котором я живу, за милость и охрану, за то, что петь тебе могу и воздавать осану, за руки, ими я другим могу помочь в беде, за то, что сердце обновил и не оставлял нигде. Ты подарил свободу мне и грех мой искупил. Вся слава вечная тебе, Творцу и Богу сил. Все цветет, живет, благоухает. Корни трав ломают тротуар, дочки на деревьях набухают, над полями бьется легкий пар. О весне чудзит, вещают птицы, о весне поет в ручье вода. И опять мне вспомнилась клубница, что пустой осталось навсегда. Вспомнился отваленными камень, ангел светлый с пламенным лицом. И слова «воскрес он», что веками были связью с любящим отцом.
Он воскрес, Христос живет сегодня. Смерть Христом навек побеждена. Сила воскресения Господня верующим всем навек дана. О весне сегодня птицы пели, о весне поет душа моя. Ожила опять земля в апреле, ожила с Христом навеки я. И ко всем приходит вера, что у мира есть Творец. Есть ли Бог? Спросил Валера. Бога нет, сказал отец. Возразила робко мама. Есть Господь, он миру свет. Но ответ отец упрямо утверждал, что Бога нет. Тут прав, кому поверить в положении таком. Спор не стал вступать Валера, грустно вышел на балкон. Был на редкость ясным вечер, небесный свод привлек. Звезды вспыхнули, как свечи, словно кто-то их зажег. Как все сложно, как непросто. Столько звезд, что всех не счесть. Есть ли Бог? Спросили звезды. Отвечали звезды. Есть. Есть, ответил старый тополь, а вернее его листва. То ли шелест, то ли шепот, только слышались слова. Милый мальчик, сердцем вникни, прогони сомнения прочь. Ведь не сами мы возникли, сотворил весь мир Господь. Даже дом своей квартирой. Нет, не вырос сам собой. Так же есть Создатель мира. С ним прибудь, Господь с тобой. Всемогущий нас Всевышний. Мир велик, Творец один. Словно шкуру утром рано, вместе с мамой вышел сын. Возле церкви Петька в сквере. Вдруг опешил. Ты куда? Неужели в Бога веришь? Отвечал Валера. Да. Полина стих приготовила. Как начало? Христос воскрес. Расскажи, Полиночка, всем. Громко, давай. Ну, первая Акелина, она старшая, а потом Полина. Давай, Акелина. Поют чутья колокола, и в наших душах тает гнула. Жучит торжественная крест, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воистину воскрес, Господь в кресте его связал, но его пустым внезапно стал. Случилось чудо из чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Воистину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, смерть победил. Пусть Пасха даст вам много сил. Любить, творить и созидать, и делом Бога прославлять. Философические такие стихи. Ваня, самый короткий, нашли 400. Творец законов и стихий, создатель всех миров, бездонных океанов и сказочных цветов, творец вулканов грозных, угрюмых серых скал, на небе у престола Всевышнего сказал, отец непрекословный, спасать людей пойду, твою исполню волю, пусть даже и в аду. Приму плод человека, из тернии венец, позор в мучении пытки, хотя я и словец. Полина, громко расскажи. Мама, дорогая. Мама, дорогая, расскажи мне о кресте, как за крестником страдая, умирал на кресте. Расскажи. Ведь он хороший. Расскажи, ведь он хороший, любит маленьких детей. Иисус, Сын Божий, пострадал за всех людей. Расскажи мне все. Расскажи мне все, родная. Как воскрес он ранний час, как любовь его святая озарила счастье у нас. Аминь. Аминь.
слышки. Кис-кис заел. За тысячу лет православие на Руси никогда не пели так дети. Ну, вот по многочисленным имя Бога скрыли. А это дети, они с детства знают, что это имя нашего Бога. Прося, задавай вопрос. Это животное относится к ластоногим морским животным, которые живут стадами. Плавают они со скоростью около 30 км в час. Это смирные и робкие животные. Что это за животное? Котик. Тюлени. Морская корова. Какие еще версии? Какую букву называется? Домашняя черепаха. Тут два слова. Первое. Морской. Котик. Нет. Черепаха. Лев. Морской лев. Да. Плавники, свернутые в трубку и торчащие вперед, выглядят
как рога. В развернутом виде они образуют воронку около рта, куда манта втягивает рыбу. Это настоящий исполин среди скатов, достигающий 6 метров в ширину. Весит морские дьяволы... Ой! Ладно, уже люди не соображают. Ребятишки, держите. Протягивай воскрес, воистину воскрес. Еще пасхальные яйца. Такие лишенькие, молодец. Полина, Полина, держи, ты молодец, такой стих рассказывает. А можно всем скажет Марина еще стихотворение? Да, можно, пожалуйста. Можно. А потом надо еще сказать. Держи. Да, там что-то есть, сюрприз. Ну, маленький. И смотрите, ребятишки, кто угадал про морского льва? Дядя Игорь. Сюрприз. У меня подборка журналов. У него там запасная. Да, читай. Кто из братьев и сестер готовился? Выходите. Ну как, все постились, как не готовились? Нет, кто? Концерт. К концерту готов, стелиться надо. Не только уши готовить. Я не буду говорить, от чего именно это стихотворение, а вы сами угадаете. Еще одна загадка. Это легкая загадка. Я помню, как я умерла, как, вздрогнув, дышать перестала, как очи окутала мгла, как мать безутешно рыдала. Ждет юную душу Шоу, земного не ведать мне счастья. Вдруг подруг пророк подошел, взял за руку с дивной властью, сказал им: «Талифа куми, сгустевшего мрака не стало». И я к изумлению родни глаза отворила и встала. Шеол перед ним отступил, в пророке владыку признавши: «Блажен мой отец Иаир, и всякий Иисуса призвавший». Спаси Христос. Спаси Христос, молодец. Надюш, спой свою песню, ну, которую живешь в отдаленном скиту. Про журавля. А вы Марию как-то всегда помнишь. Мария спой. Как не актуально. Ну это рано Рождество поет. Ну что? Это всегда актуально. Сегодня все праздники. Это первый куплет. Сегодня праздник праздников, так что давай. Спой. Первый только куплет я помню. И то.
Спаси Христос. И песенки еще изучают там в другой раз. Песенки, да? Да. Песенки, это радость благодатная, Господь Сандер. Песенки о Христе какие-нибудь, еще сама нам выучи какие-нибудь. И вы готовьтесь. Спаси тебя, Христос. Ладно, просто не обнимаю. Что, из-за стола вылетел? Да, конечно. Ангел вопияши, благодатнее чистое, дева радуйся, и паки реку радуйся, твой сын воскресе, ты в небе над гробом, и мертвые воздвигну вы, люди, веселитесь, светися, светися, новый Иерусалим, и слава Богу Господня на тебе воссия. Ликуй ныне и веселися сегодня, ты же чистая красуся, Богородице, о восстании Рождества Твоего. Господи Боже наш, слава Тебе за эту дивную ночь бдения. Ты повелел народу израильскому в эту ночь вспоминать, как Ты вывел их из египетского страшного плена. И Ты нас вывел из плена греха. Ты умер за нас, Господи Боже наш, Иисусе Христе. Ты искупил каждую душу, омыл ее кровью Твоей пречистой. Ты есть Божественный Агнец. Ты даровал эту чудную веру, дар неба. И страх пред Тобой, и хвала Тебе. Да будет место это и для других людей еще здесь. И нам путь приготовь, как угодно, воле Твоей святой. Тебе слава за все, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Аминь. Спаси Христос. Спаси Христос. Спаси Христос. Спаси Христос. Спаси Христос. Спаси Христос. Еще понедельник. Еще понедельник. Так, Витя, я не могу. Меня оставили,